а подчиненные Марата Муратовича теперь делают круглые глаза, хлопают себя крыльями по бокам и озабоченно квохчут: «Сбежал! Ой, сбежал!» Прошло уже почти 3 года, но до сих пор Жакип Кажманович никак не объяснил это свое юридическое затмение. Предположу, что режим Токаева не кажется одним из них таким уж чужеродным, а другим таким уж незыблемым. Общий привет, достар, салямет сіздерме. С вами я, Вадим Борейко, и канал Гиперборей. Сегодня поговорим о побеге бывшего начальника департамента полиции Алматинской области генерала Седика Кудибаева перед оглашением приговора суда. И шире об истории побегов известных фигур из Казахстана. Впервые о том, что генерал бежал, стало известно в субботу 1 апреля. Об этом написал телеграм-канал Неге КЗ, ссылаясь на надежные источники. Напомню, что Седик Кудибаев обвинялся в превышении полномочий. По версии обвинения, во время кантара главный полицейский Алматинской области и к тому же ее комендант покинул здание департамента полиции, откуда затем участники беспорядков вынесли оружие. Прокурор требовал для него 9 лет лишения свободы. В воскресном обзоре мы с политологом Димашем Альжановым отнеслись к новости о побеге генерала с осторожностью, учитывая, что накануне был День дурака и все напропалую друг друга разыгрывали. Однако 1 и 2 апреля сенсацию о побеге подхватило большинство СМИ, а официальные органы в выходные говорили что-то невнятное. И вот, наконец, как только началась рабочая неделя, последовал конкретный официальный комментарий. Судья Жетысусского областного суда Абдилла Умбеттай подтвердил, что Кудибаев сбежал. Вместе с тем, согласно информации прокурора, полученной от пограничной службы Кыргызской республики, 23 марта 2023 года Кудибаев вылетел из международного аэропорта Манас города Бишкек, Кыргызской республики, в город Стамбул, Турция, что подтверждается сведениями из базы данных пограничной службы. В целях предотвращения дальнейшего передвижения в другие страны подсудимого и скорейшего установления его местонахождения необходимо незамедлительно объявить Кудибаеву в международный розыск и изменить ему меру пресечения на содержание под стражей. КНБ, в состав которого входит погранслужба, вскоре отреагировал пресс-релизом. Гражданин Кудибаев Седик через официально действующие пункты пропуска государственную границу Казахстана не пересекал. Вообще-то генералу бежать было совсем несложно. Он был предан суду в январе этого года и все это время находился не в СИЗО. Он не был даже под домашним арестом, а всего лишь под подпиской о невыезде. И спокойно мог готовиться к побегу. 10 марта Кудибаева госпитализировали в обычную больницу как бы с диагнозом гипертония. И с тех пор процесс несколько раз откладывали. 30 марта было объявлено, что Кудибаева доставят в суд на оглашение приговора принудительно. Но в Талдыкургане не нашлось никого, кто бы проведал генерала в больничке и убедился, что его там уже неделю как нет. Судья же пояснил, что он сбежал еще 23 марта, а утечка о побеге появилась только 1 апреля. Это что означает? Что 9 дней про побег генерала никто ничего не знал? Честно говоря, верится с трудом. Наверняка знали. Но если бы скандал случился сразу 23 или 24 марта, это усугубило бы информационный фон перед открытием сессии вновь назначенного Мажилиса, где выступил президент. Фон и так-то был испорчен сообщениями о массовых фальсификациях на выборах. А так, 29 марта Мажилис начал работу. 30 марта завирусилось видео про петропавловских сепаратистов. А 1 апреля появился инсайт о побеге генерала. И про фальсифицированные выборы никто уже не помнит. Управлять вниманием аудитории надо уметь. Что любопытно, в понедельник, когда судья объявил, что Кудибаев сбежал, президент переназначил на должность министра внутренних дел Марата Ахмеджанова, в ведомстве которого царит такой образцовый порядок, что находящийся под судом начальник департамента области, пусть и бывший, может преспокойно скрыться перед оглашением приговора. А подчиненные Марата Муратовича теперь делают круглые глаза, хлопают себя крыльями по бокам и озабоченно квохчут:
Сбежал! Ой, сбежал! Сегодня я вам расскажу о других побегах известных личностей из Казахстана. Но прежде небольшая пауза, чтобы вы смогли подписаться на канал, нажать на колокольчик и получать уведомления о каждом нашем новом выпуске. Ставьте лайки, пишите комменты, делитесь ссылками на это видео в своих социальных сетях, чатах, мессенджерах, пабликах и группах. И я всегда благодарю вас за вашу поддержку, моральную и материальную. Коп-коп, рахмет. Огромное всем спасибо. Biz birgemiz. Мы делаем Гиперборей вместе. Продолжаем выпуск. Конечно, первый, кто приходит на ум в связи с темой побегов, это представители так называемого Старого Казахстана. Однако я бы тут не торопился. В прошлом году первым, про отъезд которого из страны стали говорить, был бывший спикер Мажилиса Нурлан Нигматуллин. 21 февраля он опроверг эту информацию в интервью блогеру Махамбету Абжану, которого недавно осудили на 9 лет. Нурлан Зайруллаевич, один из телеграм-каналов, написал, что семья Нигматуллиных в полном составе улетела в Лондон. Вы сейчас в Лондоне, в Астане, в Караганде или в каком-то другом городе? Что-то я не вижу здесь ни Биг Бена, ни Темзы. Я думаю, что вы понимаете, что это полная ерунда, ложь. Поэтому не надо слушать такие вещи. Я в столице нашей родины, в Нур-Султане нахожусь. Однако через месяц слухи опять возобновились. В конце марта появились сообщения, что Нурлан Зайруллаевич таки покинул Казахстан. Костак писал, что хоть у него и есть частный самолет, но он якобы улетел рейсовым из Атырау в Баку, а оттуда по другому паспорту на все 4 стороны, чтобы замести следы. Но в начале сентября по интернету разлетелась фотография Нигматуллина, бывшего премьера Аскара Мамина и Адильбека Джаксыбекова, члена ближнего круга Назарбаева, которые заседали в астанинском ресторане «Лугано». Эта фотка вызвала 9-й вал конспирологии, но как бы подтвердила, что никто из них никуда не бежал. Также немало бурлений вызвал якобы побег Бауржана Байбека, и тоже в середине марта прошлого года. Это кадры из Стамбульского аэропорта. А это из Фомагусты на Северном Кипре, где он будто бы осел вместе с семьей. Уже больше года Байбек не подает никаких признаков активности. И не подтвердить, не опровергнуть его побег пока никакой возможности нет. Может, это просто затянувшийся отдых от трудов праведных, ну или неправедных, что в последнем случае, конечно, должен доказать суд. По крайней мере, следственные органы ему пока публично никаких вопросов не задавали. Как и 3 товарищам из ресторана «Лугано». Как и прочему семейному, дружескому и финансовому окружению Назарбаева. За исключением 2 человек – Кайрата Сатыбалды и Кайрата Боранбаева, которых приговорили к 6 и 8 годам соответственно. Пока похоже на то, что семейная жертва ими и ограничивается, поскольку других задержаний членов семьи и олигархов за год с лишним не было. Поэтому и поводов для их побега не просматривается. А вот побег братьев Рыскалиевых, Бергея и Аманжана в 2012 году был классическим и невозбранным. 15 августа 2012 года Назарбаев освободил Бергея Рыскалиева от должности акима Атырауской области по состоянию здоровья. 28 августа в отношении него возбудили уголовное дело. С 3 сентября депутат Мажилиса от Пируашевской партии Акжол Аманжан Рыскали блистал отсутствием в парламенте, и 19 сентября Нижняя палата прекратила его полномочия. Но еще 13 сентября Костак со ссылкой на источник сообщил, что братья бежали из страны сразу же, как только президент снял Бергея с поста. Хотя погранслужба в ответе атырауской газете «Акжаик» написала, что с 15 августа по 3 октября 2012 года братья границу не пересекали. Точно так же, как мы помним, Кудебаев оказался в Кыргызстане, не пересекая границу с Казахстаном. Рыскалиевых объявили в розыск только в январе следующего 2013 года.
В июне того же года Forbes Казахстан писал, что им дали скрыться сознательно. Генпрокурор Жакип Асанов, будущий председатель Верховного суда, а с января этого года заместитель председателя Сената, в октябре 2016 года официально заявил, что ОПГ Бергея Рыскалиева вывела за рубеж $500 миллиона. И только в 2019 году суд заочно приговорил Бергея Рыскалиева к 17 годам тюрьмы, а Манжана Рыскали – 16 годам. У них были конфискованы активы на миллиарды тенге. Тем временем Бергей осел в Лондоне и живо интересовался казахстанской политикой. Эта фотография сделана 21 мая 2019 года в Париже, где состоялась конференция с участием Акижана Кожегельдина, Бергея Рыскалиева, а также группы казахстанских активистов и журналистов. Мы видим здесь нынешнего депутата Мажилиса Ермурата Бапи, он тогда возглавлял партию ОСДП, которую финансировал Бергей. И, кстати, нынешний председатель ОСДП и депутат Мажилиса Асхат Рахимжанов также на этих фотках. А в конце весны и начале лета 2020 года разгорелся феерический скандал и снова по поводу Бергея. 21 мая генеральный прокурор Казахстана, правда теперь уже не Жакип Асанов, а Гизат Нурдаулетов, внес кассационный протест в Верховный суд о пересмотре приговора Бергею Рыскалиеву и его брату Аманжану. Нурдаулетов решил, что у осужденных годом ранее за растрату и присвоение госимущества членов преступной группы суд конфисковал честно нажитое имущество. При этом, как он пишет, пострадали жены и родственники преступников, лишившиеся имущества. На этом основании генпрокурор просит Верховный суд отменить наказание в части конфискации имущества, но заочное лишение свободы оставалось в силе. Один только перечень этих честно нажитых земельных участков, квартир, зданий, автомобилей, компаний, долей в компаниях и банковских счетов занял 20 страниц мелким шрифтом. Такого правового кульбита не видела, пожалуй, не только казахстанская юриспруденция, видевшая все, но и мировая. Однако Верховный суд это ничуть не смутило, и 16 июня он удовлетворил протест Генпрокуратуры о возврате конфискованного имущества Бергею Рыскалиеву. А председателем Верховного суда был тогда никто иной, как Жакип Асанов, который 4 годами ранее сокрушался, что ОПГ Бергея вывела из страны $500 миллионов. Прошло уже почти 3 года, но до сих пор Жакип Кажманович никак не объяснил это свое юридическое затмение. Хотя уже ни для кого не секрет, что оно объяснялось обстоятельством непреодолимой силы. И фамилия этой силы Назарбаев, которого Бергей, по-видимому, шантажировал, а экс-президент пошел на уступки. Азатек писал тогда на пресс-конференции в Алматы в октябре того же года, имеется в виду 19 год, Бапи заявлял, что у Рыскалиева якобы имеется некая видеозапись, на которой запечатлен Назарбаев. Журналист утверждал, что смотрел это видео и намекал, что это компромат. Как бы то ни было, конфискат, похоже, Бергею вернули. По крайней мере, с июля 2020 года он успокоился и никакой активности, тем более политической, больше не проявлял. Политик и банкир Мухтар Аблязов уехал из Казахстана в феврале 2009 года, после того, как агентство Финнадзора отстранило его от должности главы БТА банка, признав его деятельность не соответствующей интересам вкладчиков и кредиторов банка, а также требованиям действующего законодательства. Политические мотивы его бегства настолько переплетены с финансовыми, что с конца 2000-х Аблязов воспринимался Акурдой как враг государства номер 1. Находясь в эмиграции, Аблязов воссоздал движение ДВК, объявленное на родине экстремистским. А Назарбаев объявил на него охоту за государственный счет, которая для многих охотников стала весьма прибыльным бизнесом.
Она не прекращается и сегодня. Жизнь Мухтара Кабуловича за границей была так переполнена судами, отсидками, переменой стран, революционной деятельностью и другими приключениями, что давно ждет пера автора авантюрных романов. Виктор Храпунов, экс-аким Алматы и Восточно-Казахстанской области и бывший министр по ЧС, покинул Казахстан в 2007 году. Это случилось вскоре после того, как 1 ноября тогдашний премьер Карим Масимов, который сейчас сам находится под судом, отправил Виктора Вячеславовича в отставку с поста министра за незаконное выделение земельных участков в водоохранных зонах, застройку предгорий и прочие грехи в бытность акимом Алматы. Рассказывали, что Храпунов был обескуражен. Всю жизнь верой и правдой служил падишаху, так он называл Назарбаева. Раздавал землю и горы членам семьи с его ведома и по поручению. А тут такая черная неблагодарность, и это за все труды. Но мне говорили, что попадание Храпунова в немилость объяснялось не коррупцией, а совсем другой причиной. Якобы наверху вызвало большое недовольство то, что Храпунов породнился с Аблязовым. Их дети Ильяс и Бадина поженились. Впрочем, в Швейцарии, куда Виктор Храпунов отправился с женой Лейлой Бекедовой, его сердце успокоилось. Уже через 2 года, в 2009-м, журнал «Билан» включил его в список 300 богатейших жителей этой альпийской страны с состоянием от 300 до 400 миллионов швейцарских франков. Тем временем на родине Финпол расследовал в отношении Храпунова 20 уголовных дел. Кроме земельных, это были еще дела о строительстве нового терминала аэропорта Алма-Аты и сделка с бельгийской компанией «Трактибель» о продаже городского энергокомплекса. В октябре 2018 года суд Алматы вынес Храпунову заочный приговор – 17 лет колонии плюс лишение всех орденов, медалей и золотых часов. А сам Храпунов, который первые годы эмиграции побалкивал, к тому времени уже успел заделаться отпетым оппозиционером. В 2013 году выпустил первую книгу «Назарбаев. Ваш друг. Диктатор». Она вышла на нескольких языках. Потом начитался Эмиля Золя, попер у него заголовок известной статьи «Жакюзе. Я обвиняю» и написал еще одну книжку с таким же названием «Я обвиняю о диктатуре Нурсултана Назарбаева». В 2020 году он открыл YouTube-канал «Виктор Храпунов», где клеймит режим и назарбаевский, и токаевский. Да так клеймит, что самые радикальные политологи обзавидуются. Правду говорят, воздух свободы пьянит, а некоторых до полной потери адекватности. В один год с Храпуновым из Казахстана бежал бывший председатель КНБ Альнур Мусаев. Он занимал этот пост дважды, с 1997 по 1998 и с 1999 по 2001 год. Верный соратник старшего зятя президента Назарбаева Рахата Алиева, который был его, Мусаева, первым заместителем. После похищения Алиевым банкиров Нурбанка Жолдаса Тимралиева и Айбара Хасенова в начале 2007 года Назарбаев 9 февраля отправил его с глаз долой и с сердца вон в Вену послом Казахстана в Австрии. К маю дело, которое получило название Рахат-гейт, раскручивалось необратимо. Тогда-то Альнур Мусаев по совету Рахата Алиева и вылетел из Казахстана в австрийскую столицу. Отношения Алиева с тестем обострились до предела, и в мае он был смещен со всех постов. В отношении него возбудили уголовное дело о похищении банкиров, его объявили в розыск. И в январе 2008 года заочно приговорили к 20 годам. В марте 2008 Мусаева тоже судили на родине, тоже заочно и тоже приговорили к 20 годам. А в августе объявили в международный розыск по тому же делу о похищении банкиров. Казахстан пытался экстрадировать Мусаева, но Австрия его не выдала. А Мусаев после Кантара стал часто появляться в медийном пространстве, причем не только в казахстанском, но и, например, в украинском. Как и Храпунов активно клеймит прошлый режим и комментирует на злобу дня.
Но Храпунова почему-то в передаче не зовут. Один из самых первых беглецов независимого Казахстана – это Талапкер Иманбаев, председатель ФОМС, Фонда обязательного медицинского страхования. Пределы Казахстана он покинул еще в 1998 году и уехал в Штаты. В том же году его объявили в международный розыск. На родине Талапкера объявили в хищении из ФОМСа 900 миллионов тенге и в 2001 году приговорили заочно к 9 годам колонии. Летом 2014 года Иманбаев дал интервью журналисту Forbes Казахстан Татьяне Трубачевой, где изложил свою версию того, что случилось. По словам Талапкера, никаких миллионов он не похищал, а его подставил Рахат Алиев, вынуждая дать показания против Имангали Тасмагамбетова и Акижана Кожегельдина. Ну и, наконец, самая громкая иммиграция Акижана Кожегельдина в конце 90-х годов. После 3 лет премьерства в 1994-1997 годах Акижан Макжанович подал в отставку и перешел в оппозиции к Назарбаеву. В следующем году объявил о выдвижении своей кандидатуры на президентских выборах, которые должны были состояться 10 января 1999 года. Избирательная кампания прошла поздней осенью 1998-го. 8 октября Кожегельдин заявил, что Назарбаев намерен добиться пожизненной личной власти. 13 октября, как сообщил экс-премьер, на него было совершено покушение, в него дважды стреляли. А 14-го он заявил, что будет баллотироваться в президенты. Но ЦИК отказал ему в регистрации. В декабре того же 1998 года Кожегельдин стал председателем Республиканской народной партии Казахстана РНПК. В октябре следующего года был выдвинут кандидатом в депутаты Мажилиса по списку РНПК, но опять не был зарегистрирован в Центр избиркома. Здесь надо отметить, что уже с конца 1998 года Акижан Макжанович из-за преследований властей постоянно проживал за границей. А дальше все случилось по сценарию, который позже стал привычным. В 1999 году Казахстан объявляет Кожегельдина в международный розыск, и его дважды задерживала сначала российская, а потом итальянская полиция, но в Казахстан политика не выдали. А в 2001 году Верховный суд Казахстана приговорил Кожегельдина к 10 годам лишения свободы. Заочно. В 2002 году Интерпол удалил из своей базы данных всю информацию о Кожегельдине. А Европарламент вручил ему паспорт свободы, своеобразный знак почета. Им награждают оппозиционных деятелей, которые преследуются по политическим мотивам. Кожегельдин живет в Лондоне, представляет загранбюро казахстанской оппозиции и уже больше 20 лет занимается возвращением в Казахстан капиталов, незаконно вывезенных Назарбаевым и его окружением. Всю эту информацию я собрал по крохам в интернете, но Акижан Макжанович частый гость нашего канала, и я надеюсь, когда-нибудь он сам расскажет в деталях всю историю своей иммиграции. Что объединяет эти такие разные истории? Все иммигранты и беглецы, от Кожегельдина до Кудибаева, покинули Казахстан беспрепятственно. Всем им был зеленый коридор. Всем дали уйти. И лишь спустя долгое время, через год или больше, власти объявляли их в розыск. И делали вид, что ищут. А изгнанники, добровольные или вынужденные, даже не делали вида, что скрываются. Большого гуманизма властей я тут не вижу. Травоядностью они никогда не отличались. Скорее, это просто голый расчет. Находясь в стране, оппоненты доставляют Акурде неприятностей гораздо больше, чем из-за границы. Да и про имидж думать надо. Поэтому так и рассудили. Пусть лучше будут политэмигрантами, чем политзаключенными. И напоследок еще одна темка. Сегодня в соцсетях о побеге Кудибаева пишут разное. Некоторые говорят, что он вывез чемоданы компромата и сейчас как начнет разоблачение. А я думаю, что вряд ли. Когда с критикой режима выступают политические изгнанники, вроде Аблязова или Кожегельдина, это выглядит по крайней мере органично. Но когда в тогу борца за свободу рядится коррупционер Храпунов, сразу видно, что это не его роль. А оппозиционер Кудибаев это будет еще круче
чем узник совести Виктор Вячеславович. Кстати, вы обратили внимание, что никто из староказахстанских, живущих в Дубае, на Кипре или еще где, а уж тем более находящихся в Казахстане, не выступил с заявлением. Не то что с политическим, вообще ни с каким. Просто умерто, кодекс молчания. Не считая, конечно, Назарбаева. У того, что ни слова, то хайп на целую неделю. А что касается остальной семьи, в широком смысле слова, то причина тишины – это, во-первых, предусмотрительность. У всех остался тут бизнес. Во-вторых, возможно, договоренность с нынешней властью. Молчание в обмен на свободу и другие гарантии. Ну и третье. Предположу, что режим Токаева не кажется одним из них таким уж чужеродным, а другим таким уж незыблемым. Поэтому первые мечтают, как бы в него в будущем встроиться, а вторые грезят о реванше. Наверное, эти вторые думают, при Назарбаеве генералы из-под суда не бегали. Подписывайтесь на канал, нажимайте на колокольчик, чтобы получать уведомления о каждом нашем новом выпуске. Ставьте лайки, пишите комменты, делайте репосты. И я всегда в конце каждого выпуска выражаю вам искреннюю признательность за донаты, которые вы присылаете. Коп-коп, Рахмет, огромное всем спасибо. Безбергебез, мы делаем гиперборей вместе. Донаты послать очень просто на номер телефона, на номера банковских карт Халык и Каспий Голд, на Каспий Pay. Перед вами на мониторе QR-код, который вы сканируете с помощью мобильного приложения Каспий. А зарубежные подписчики могут нас поддержать и поддерживают по системе международных переводов PayPal. Ну а я с вами на этом ненадолго прощаюсь. Сау был Наздар. А ну давай, давай скорей, оцени новый выпуск на Гиперборей. Грей, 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 Гиперборей, грей, грей, грей. Это супер!